Привет, друзья! Хотел бы поговорить по кепкам New Era. Есть у меня некое количество кепок вот таких вот Full Cap. На официальном сайте они подписаны как Fitted. Полные кепки, подогнанные, то есть нерегулируемые по размерам. Раньше их делали только из шерсти, потом компания New Era начала производить из разных тканей. Катоновые, из полиэстера. Ну, собственно, столкнулся я с тем, что на официальном сайте стало дороговато заказывать кепки. Поэтому чаще всего выбираю кепки на каких-то сайтах, барахолках, стоке. Ну и попадаются подделки, причем довольно качественно сделанные. И все сложнее стало определять, оригинальная эта кепка или нет. Ну, собственно говоря, шерстяные кепки от New Era, вот такие как эта, определить довольно просто. Пока подделок шерстяных я не встречал. Если не ну, на ощупь, как бы, сразу понятно, что это шерсть. Вот это стопроцентная шерсть. Можно проверить зажигалкой, припалить изнутри слегка зажигалкой, понюхать. Ну, по запаху поймете, что это шерсть, будет пахнуть паленым волосом. Встречаются кепки поддельные, на которых написано, что это стопроцентная шерсть. Ну, даже на ощупь понятно, что это не шерсть. Если припалите, будет запах пластика. Понятно, что это подделка. Ну, кепки из полиэстера, конечно, зажигалка не проверить. Здесь нужно смотреть на саму кепку, щупать. Потому как китайское производство на месте не стоит, швейное. Попадаются довольно качественные реплики. Ну, собственно, вот по этому заднему логотипу я отличаю обычно, даже по фотографии, фирменная кепка это или нет. По переднему логотипу определить довольно сложно, потому как китайцы подделывают довольно хорошо. Не только китайцы, если это турецкое производство, Турция делает очень качественно. Либо Корея бывает попадается. Отличить довольно сложно. Ну, есть у меня вот такая поддельная кепка, реплика. Я сам не сразу понял, оригинал это или подделка. Само качество ткани. Она сделана из полиэстера. Мягенькая. Довольно похожа на фирменную кепку. Ну, к примеру, вот эту вот. Само качество ткани очень похоже. Поэтому я сразу не сразу понял, что это не фирменная кепка. Вышито довольно аккуратно. Козыречек сделанный тоже аккуратненько. Ну и небольшие погрехи есть. Но эти погрехи бывают и в фирменных кепках. Ну, к примеру, вот это вот. Здесь тоже есть какие-то небольшие косячки. Не всегда бывает такой бортик. Вот здесь вот бортика нет. И в этой кепке тоже какие-то косячки есть. Но эта кепка фирменная, шерстяная. Шерсть проверить довольно легко. Но как же проверить, реплика это или нет, все-таки по этому заднему логотипу обычно я сразу определяю, фирменная эта кепка или нет. Ну вот поддельный логотип. В принципе, сделан довольно неплохо, не считая того, что он сделан криво. Не всегда так бывает. Именно в этой кепке накосячили. Просто она у меня одна. Больше нечего показать. Но смысл в том, что вышивка довольно неплохая. Сам игрок. Такая окантовочка по игроку. Видно вот козыречек кепочки у него есть. Там лицо, нос, что ли. Это так, да. Но сама текстура, которая находится за ним, сам фон. За этим игроком просматривается просто текстура самой кепки. В оригинальных кепках такого нет. На всех оригинальных кепках логотип, ну вот игрок довольно похожий на тот, который я показывал на реплике, но задний фон зашлифован отдельной ниткой.
в этой кепке, вот в такой кепке. Цвета бывают разные, белые, черные, красные с синим, красные с белым, кажется. Но везде фон на фирменных кепках заштрихован. Вот красная. На красной плохо видно, но тоже заштрихована красной нитью. Пока еще реплики с заштрихованным фоном именно в такого типа кепках я не встречал. На всех китайских, не только китайских, на всех репликах фон не заштрихован. Хотя сам игрок сделан довольно неплохо, сам логотип вышит довольно неплохо. Но вот задняя текстура не вышита. Обычно по этому логотипу я сразу по фотографии могу отличить, реплика это или нет. Ну, по вот этим биркам это сделать будет довольно сложно, потому как сделано все довольно качественно. Написано 70% акрил, 30% шерсть. На ощупь этого особо не отличишь. Все логотипы сделаны довольно качественно. Ну, на фирменных кепках. Вот так вот покажем. Вот так вот это выглядит. Сама ткань бирок одинаковая. Не знаю, может какие-то шрифты немножко отличаются. Я не присматривался к этому. Не думаю, что, не имея под рукой фирменной кепки, можно будет отличить по вот этим вот логотипам. Точно так же изнутри все сделано довольно четко. Вот эта полоса, на которой написано 5950. Все сделано довольно качественно. Если бы не вот этот задний логотип паленый, я бы, возможно, не понял, что это не оригинал. Бывают, конечно, разные варианты этих логотипов, но именно на вот таких кепках Full Cap я не встречал других логотипов на поддельных кепках. Ну, варианты разных логотипов могу показать, как это бывает у китайцев. Ну, вот такая вот фигня. То есть тут даже не о чем разговаривать. Полная фигня. Вот так вот сделано. Здесь даже заштрихован задний фон, но и вообще непонятно, что это за фигня напечатана. Игрок это или что это за фигня. Ясно, что это не оригинальная кепка. Ну, это рекордсмен по поддельным кепкам. Тут ценничек. Сделано довольно качественно. Задний фон, игрок, все четко. Ну, такого на full кепах я не встречал. Это стретчевая кепка. На стретчевых кепках такое бывает. И если это производит Турция, сделано все довольно четко. Ну, если посмотреть на этот логотип, сразу видно, что это не оригинал. Может, плохо видно. Ну, передняя вышивка сделана довольно плохо. Накосячились передняя вышивка. Но бывают и другие варианты, когда и передняя, и задняя вышивка сделана очень четко. Но это именно на стретчевых кепках. В основном производство Турция. Ну вот такие логотипчики еще бывают. Тоже фигня. Сразу понятно, что это не фирменная кепка. Вот на этой сделано все довольно круто. Здесь и логотип, сам игрок. Все сделано объемно. И задний фон сделан. Но об этих кепках поговорим позже. По full кепам могу сказать, что я таких кепок с такими логотипами не встречал. Поэтому, если нет возможности пощупать кепку, припалить ее там, да, рассмотреть, а выбираете в интернете, к примеру, по картинкам, просите продавца, чтобы он сделал фотографию вот этого заднего логотипа. Сразу станет понятно, фирменная эта кепка или нет. Ну, можно еще, если это совсем дешевая кепка,
акриловая. Дешевую ткань видно сразу, собственно говоря, тоже можно по картинке рассмотреть, что это дешевая акриловая китайская дрянь. Ну вот так вот она выглядит, крупная такая текстура. На фирменных кепках такой крупной текстуры я не встречал. Полиэстер довольно качественный. Ну вот такой дешевая. Это не full cap, это snapback. Ну, тем не менее, то есть саму текстуру можно понять. Я посмотрел много объявлений, там люди продают поддельные кепки, реплики. По текстуре самой ткани сразу видно, что это не оригинальная кепка. Ну и по фотографиям заднего логотипа сразу понятно, что это какое-то фуфло. Вот такие бывают еще. Здесь сделано все довольно аккуратненько. По козырьку, опять же скажу, вряд ли получится отличить. Ну вот, реплика, оно сделано все довольно качественно. Опять же, по вот этим дырочкам тоже не получится, потому как здесь не очень качественно сделаны дырочки. Ну вот этой оранжевой кепки дырочки сделаны неплохо. Вот, вот. Ну, впереди их практически не видно, но такая штука есть. Их в фирменных кепках. Ну, к примеру, в этой кепке вот сделаны четенько дырочки. Секунду. А вот в этой кепке, это шерстяная кепка. Здесь дырочка сделана неплохо, а на этой стороне немного хуже. То есть дырочки отличаются. Вот в красной тоже, здесь ее практически нет, этой дырки, она заштрихована. С этой стороны она сделана хорошо. Ну, то есть по дыркам отличить оригинал это или реплика не получится. Опять же, по этим наклейкам тоже не получится отличить, потому как они все-таки немного разные. Вот, к примеру, есть две кепки, на одной наклейка глянцевая, а на другой она матовая. Почему так, не скажу. На обоих написано 5950. Бывают разные наклейки. Здесь вообще немножко желтоватого цвета на этой. И тоже глянцевая. Китайцы, собственно говоря, научились делать эти наклейки довольно неплохо, поэтому отличить по наклейкам вряд ли у вас получится. Ну, по стежкам, по вот этим вот стежкам, которые идут по боку кепки, да. В дешевых кепках, совсем дешевых дерьмовых китайских акриловых кепках, понятно, что тут невооруженным взглядом видно, что это дешевое китайское дерьмо.